Итак, тема сегодняшней лекции – малые группы и социометрические исследования. Я проводил эти исследования много лет, 13 лет. Я в школе работал и проводил в каждом классе. Конечно, этот метод социометрических исследований не я придумал. Его изобрел Якоб Морено. Я, в общем, проводил эти исследования. Для чего? Для того, чтобы выявить потенциальных руководителей. То есть, скажем, ученики получают высшее образование, но не все из них являются прирожденными руководителями. Чтобы быть прирожденным руководителем, нужно быть лидером в детстве. Я и находил этих прирожденных руководителей. Как я проводил исследования? Я приходил в класс и предлагал указать каждому ученику 3 врагов и 3 друзей. Потом я собирал эти карточки с их ответами, и суммировал, и получал полную картину, какие в классе есть группы, скажем, 3, 4, 5 групп, кто в них входит, кто лидер в каждой группе, какие отношения между группами. В случае срыва урока, видимо, какая-то группа срывала одна, скажем, урок, то я знал, кто лидер и кто сказал фас. После чего рядовые члены группы начинали орать. Я наказывал не только исполнителей, но и руководителей этой шайки. Потом, конечно, пытался договариваться с ними как-то. Потому что лидера всегда нужно уважать. Вот так. Итак, следующий вопрос. Биография Якоба Морено и легенда о происхождении этого метода, социометрического метода, то есть как он его изобрел. Итак, Якоб Морено жил в 20 веке в Америке. По национальности был еврей. Сначала его семья, его родители жили в Бухаресте, то есть в Румынии, затем переехали в Вену. А потом он уехал в США. Легенда о том, как эта теория возникла. Так вот, этого Якоба Морено пригласили в женскую колонию в городе Хадсон, это около Нью-Йорка. Здесь содержалось 500 девушек. Условия содержания были прекрасными. Благоустроенные коттеджи, производственные мастерские, учебные классы, спортивные сооружения. Все прекрасно. Круглосуточный контроль над поведением заключенных со стороны воспитателей. Но руководители колонии были постоянно в напряжении, так как заключенные устраивали сцены неповиновения, ссоры друг с другом и стремились сбежать из колонии в свои нищие семьи. Морено должен был разобраться в причинах конфликтов и предложить пути их устранения. Так вот, что он сделал, Якоб Морено? Он пришел в столовую и предложил девушкам сесть за столы со своими подругами. Получилось, что за один стол село до 8 человек. Скажем, в одной группе, из групп было 8 человек. Вместо положенных 4. Морено провел социометрические исследования и нашел оптимальное размещение, учитывающее по возможности чувство предпочтений. То есть за один стол посадили друзей.
После этого удовлетворенность условиями жизни повысилась, климат в группах улучшился и напряжение у воспитателей поубавилось. Ну, кроме Морена, родоначальниками теории малых групп считаются Мэйо и Левин. Второй вопрос. Признаки малой группы. Каждый член группы имеет соответствующие опознавательные знаки. Ну, например, татуировки одинаковые, да? Форму одежды, прическу, жаргон. Каждый член группы должен выполнять определенные нормы поведения и соответствовать моральному образцу. Ну и выполнять социальную роль в группе. В малой группе существуют такие роли, как лидер, защитник группы, который проводит разборки с членами других групп и так далее. Например, рокер должен носить кожаную куртку, такая форма одежды, с заклепками и любить музыку в стиле металлический рок. Преступник должен иметь соответствующие роли татуировки, владеть воровским жаргоном, иметь воровскую профессию. Ну, какие бывают профессии воровские? Карманник, шулер, сбытчик краденого и так далее. Второй признак малой группы. Существуют различные способы и ритуалы приема новых членов. Например, посвящение в братство сатанистов происходит в заброшенной церкви, где убивают кошку или собаку, рисуют крови на стенах. В подростковых бандах новичку предлагают участвовать в драке, и это становится для него экзаменом для приема в банду. Подросток должен проявить смелость и умение сражаться в этой драке. Третий признак малой группы. Каждая группа имеет место сбора. Местом сбора может служить подвал, перекресток у светофора. Ну, у нас в Березняках вон светофор около ЦУМа, называется Пятак. Вот место сбора. Следующий признак малой группы. Каждая группа имеет своего лидера или даже двух лидеров. Первый лидер – это идейный вдохновитель, второй – самый уважаемый. Эти роли можно сравнить с ролями отца и матери в семье. Вот. Идейный вдохновитель указывает для группы цель и средства ее достижения. Идейный руководитель руководит деятельностью группы, наказывает и исключает из группы. По типу личности он чаще всего является спикером, конечно. Второй лидер, это самый уважаемый, обеспечивает эмоциональное удовлетворение, создает микроклимат в группе, внушает членам группы комплекс превосходства над другими группами, внушает веру, что они самые лучшие, а другие, ну, козлы, исчадия ада. По типу личности этот второй часто является психологом. Техник обычно является рядовым членом группы, теоретик часто занимает изолированное положение в коллективе или входит в маловлиятельную группу аутсайдеров, ну, которых выгнали со всех групп, вот он, теоретик, их собирает. Каждая группа имеет свою цель. Ну, какие бывают цели? Вместе отдохнуть, вместе заработать деньги, вместе завоевать власть и влияние в своем районе. Еще одна цель – воспитание детей, это вот в семье, заниматься спортом, искусством. В соответствии с целями выбираются средства их достижения. То есть найти деньги, найти телок, чтобы отдохнуть, ну, то есть представителей противоположного пола. Найти работу для бригады, чтобы заработать деньги.
Еще одна цель – победить в стычках с другими подростковыми шайками в своем районе. Еще одна цель – создать семью, найти жилище и заработок для семьи. Ну, чтобы обеспечить условия для воспитания детей. Следующий вопрос. Виды малых групп. Первый вид малых групп по количеству. Члены группы делятся на большие, это десятки тысяч членов. Средние, ну это большая партия, например, там 100 человек. И малые группы, это до 15 человек. Больше малой группы, в малой группе не бывает, 15 человек это предел. Второй вид малой группы. Формальные и неформальные группы. Пример формальной группы – это школьный класс, который был собран педсоветом по возрасту и месту жительства. Пример неформальной группы – это группа друзей, которые сами выбрали друг друга. Третий вид группы – целевая группа, где членов объединяет общая цель. Дальше. Территориальные группы, например, соседская община. Классовые группы, например, группы рабочих, гильдия ремесленников, группа новых русских. Еще бывают этнические и расовые группы, например, группа чеченцев или группа негров. Четвертый вид группы – это группы бывают первичные и вторичные. Примеры первичной группы – это семья, друзья в детстве, иногда соседи. Во вторичных группах отношения строятся не на личных привязанностях, а на вещественных контактах по принципу «ты мне, я тебе». Там особой привязанности нет, просто «ты мне, я тебе». Первичные группы являются более сплоченными, чем вторичные. Сплоченные группы солдат лучше сражаются, ибо у них существует мотив. Я не должен подводить своих парней. Ну вот сегодня на Украине русские солдаты сражаются. Там есть, в любом подразделении есть малые группы. Понятие первичная группа ввел Кули. Автор такой. Так, следующий вопрос. Соседская община. Соседская община была у всех народов и всегда помогала выжить, утешала в горе. В России община или мир сохранялись очень долго. Да они и сегодня есть, когда колхозы уже закрыты, а соседская община осталась. Ну и помогают друг другу сделать непосильную работу. В современных обществах люди создают клубы и братства. У немцев и русских крестьяне создавали традиции свободного сотрудничества. Да, члены этой соседской общины часто всего были дальние родственники. Дальние родственники. Человеческая природа – это жажда чести и страх осмеяния, учет общественного мнения, забота о своем имуществе и о своих детях. Восхищение мужеством, великодушием и успехом. Человеческая природа одинакова у всех наций и рас, прошлого и настоящего. Ибо соседская община и семья были одинаковы у всех народов и во все времена. В последние 200 лет произошло снижение роли первичных групп. По моему мнению, это произошло из-за снижения роли нравственного контроля в жизни общества. Но, конечно, первичные группы никогда не исчезнут полностью. В коммунистическом Китае повсеместно были образованы группы Сяо Цу из 8-15 человек, которые регулярно проводили собрания, посвященные взаимной критике и самокритике. Таким образом, группа оказывала сильнейшее давление на своих членов. Власти использовали эти группы для поддержки официального курса. Крупные организации, это армия и церковь, опираются на малые группы.
Внутри крупных организаций происходит ежедневная борьба малых групп. Но они называются бюрократические клики. Они борются за власть в организации путем увольнения и преследования членов других бюрократических клик. Следующий вопрос. Подростковая группа. Жизнь мальчиков после 12 лет протекает в различных компаниях, где они стойко выносят несправедливость и даже жестокость над новичками, но не жалуются родителям и взрослым. Это стыдно. В бандах мальчик учится действовать самостоятельно. Взаимодействие между членами подростковой банды состоит в том, что они вместе слоняются по городу, вместе планируют будущие преступления, хранят их в тайне, обязаны защищать друг друга при нападении извне, должны общаться между собой в особой манере и в другой манере с противником. Члены банды оказывают давление на живущих поблизости подростков, чтобы заставить их вступить в банду. Ну, чем банда больше, тем она сильнее. Поэтому выгодно включать новых членов. Вступление в банду сопровождается ритуалами, характерными для мафии. На желающих выйти смотрят, как на предателей. Члены банды носят опознавательный знак, ну, кольцо в ухе, шелковый платок на шее определенного цвета и так далее. В 18-20 лет большинство членов банды выходят из этой подростковой группы в более сложные организации, то есть уходят в армию, создают семью, нанимаются в бюрократию, в частную фирму, попадают в тюрьму. Ну, поэтому группы подростковые часто распадаются в возрасте 18 лет. Как поется в песне группы Дюна, повзрослели хулиганы, с женами живут, но некоторые члены остаются в банде, становятся профессиональными преступниками и перестраивают подростковую группу в преступную группу. По моему мнению, сходство между подростковой и преступной группой состоит в том, что они обе часто построены на одних и тех же санкциях, на телесных наказаниях. Сущность малой группы состоит в том, что она всегда построена на моральных санкциях и на моральном контроле. Функция малой группы состоит в том, что здесь подросток учится лидировать и общаться. Если подросток был маменькин сынком или ботаником и не входил в подростковые группы в этом возрасте, в подростковом, то он и в зрелом возрасте может оказаться непригодным на роль руководителя. Эта проблема особенно актуальна для людей, которые по типу личности являются теоретиками. То есть у теоретиков самые плохие лидерские качества, потому что одиночки. Следующий вопрос. Функции малой группы. Первое. Группа проводит социализацию, то есть обучение. Вторая функция малой группы. Группа помогает выполнить работу непосильную для одиночки. То есть, загнать мамонта. Это можно только группой. Построить дом. Работать на конвейере, играть в футбол. В группе легче выжить, благодаря тому, что в ней есть разделение труда. Да уже в стае обезьян есть роли наблюдателя за внешней опасностью, руководителя, защитника группы. То есть малые группы есть даже у обезьян. Третья функция малой группы, экспрессивная функция, удовлетворяет потребность людей в социальном одобрении, в уважении и в доверии. Ибо люди получают удовольствие от общения.
Ну и четвертая функция малой группы. Группа поддерживает и утешает своих членов в трудную минуту. Группа ослабляет чувство страха, горя, одиночества, тревоги. Например, ожидать казни хуже всего в одиночной камере, где преступник постепенно сходит с ума, ловит каждый шорох, лезет на стену, так как не знает времени казни, не знает точно, когда за ним придут. Здесь он может просидеть и несколько недель, и несколько месяцев, и несколько лет. Согласно результатам исследования, которое провел Прет, больные туберкулезом, находящиеся в подавленном состоянии и обреченные на смерть от болезни, легче всего переносят страдания в общей палате, где они могут оказать друг другу поддержку, просто беседуя о своих невзгодах. Следующий вопрос. Размер группы. Какие группы бывают по размеру? Итак, первый вариант. В группе двое членов. Это очень хрупкая группа, потому что она может исчезнуть после выхода из группы одного из членов. То есть один вышел, группы нет. Но внутри такой группы возможно достичь самого глубокого эмоционального удовлетворения от общения. Члены такой группы общаются как братья или как сестры. Второй вариант. В группе трое. Если в группе трое человек, то рано или поздно происходит сближение двух членов и исключение третьего. По принципу третий лишний. Следующий вариант. В группе 5 человек. Это считается оптимальным размером группы. Эта группа почти не имеет проблем. Если в группе четное число членов, то есть 4, 6, 8, то при голосовании группа может расколоться на фракции с разным числом членов. Ну, то есть проголосовали, оказалось двое против двоих, группа распалась. Если в группе больше 5 членов, то некоторые члены начинают чувствовать себя в изоляции. Крупные группы усиливают давление на своих членов. Это приводит к росту конформизма, то есть готовности подчиняться давлению группы. Ну, то есть, когда уже там 15 человек, ну, просто в группе неприятно находиться. Лидер тиран, унижает, ну и группа распадается. Больше 15 человек в группе не бывает. В крупной группе могут возникать фракции и вражда, жесткий контроль вместо задушевной беседы. В большой группе все меньше общаются друг с другом и часто общаются с лидером или через лидера. Лидеры, как правило, обращаются ко всей группе, а не к отдельным ее членам. Лидер становится центром общения, он принимает и передает информацию. В большой группе иногда появляются униженные члены, резко снижается эмоциональное удовлетворение от общения, поэтому большая группа чревата расколами. Члены группы начинают стремиться выйти из нее. Так, следующий вопрос. Эксперименты по исследованию давления и исключения из групп. Давление способствует конформизму, то есть согласию членов с целями группы и со способами их достижения. Были проведены 2 эксперимента по исследованию давления и исключения из группы. В первом эксперименте, проведенном Соломоном Эш, 8 человек намеренно называют, фигурально выражаясь, белое черным, а 9-й должен высказать свое мнение о цвете объекта. То есть 8 человек специально говорят, что, скажем, что черная доска, она белая.
и смотрит, что будет говорить девятка. Вот он. Так вот, как ведут себя эти девятки? Третья часть девяток назвала черное белым. Раз все говорят белое, он говорит белое. 1/3. Они, эти девятки, показали высокую степень конформизма. Другие девятки или диссиденты, то есть инакомыслящие, упорно настаивают на своем и называют черное черным. Идут против всех. Третья часть девяток вела себя неуверенно. Эти люди, выкатив глаза от удивления, крутили головой по сторонам и не знали, что нужно говорить. Согласно моим наблюдениям, самая высокая степень конформизма, вплоть до способности унижаться, характерна для такого типа личности, как психолог. Прирожденным диссидентом является теоретик вроде меня, поэтому ему очень трудно живется в коллективе, потому что он говорит правду. Спикер тоже способен отстаивать свою точку зрения, потому что является потенциальным лидером, что противоположно стремлению к конформизму. Достаточно высокая степень конформизма характерна и для техников, которые показывают готовность подчиняться, но без унижения. Техник унижаться не будет. Именно техник в эксперименте ведет себя неуверенно. Исключение из группы вызывает понижение чувства собственного достоинства. Ну и второй эксперимент был проведен по принципу игры «Последний герой». Так вот, экспериментатор предложил каждому из 6 человек сделать выбор той кандидатуры, кого из них следует выбросить за борт, когда они все окажутся на спасательной шлюпке посреди океана. А провизии хватит только на 5 человек. То есть экспериментатор предлагал 6 людям проголосовать, кого они согласны выбросить за борт. То есть исключить из группы. Замечено, что в результате этого эксперимента у исключенного из группы даже размер букв в подписи уменьшался. Он страдал. Так, следующий вопрос. Некоторые результаты эмпирического исследования малых групп. Так вот, Миллс считал, что каждый человек в среднем является членом 5 или 6 групп одновременно. Ну, то есть, скажем, он входит в семью, дальше в производственную бригаду, в спортивный коллектив, в соседский коллектив и так далее. 5-6 групп входит человек одновременно. Трэшер показал, что преступные клики готовят своих членов к совершению преступлений, что они воспитывают в них верность к шайке и защищают их от санкций государства. Элтон Мейер показал, что высокая сплоченность бригады рабочих приводит к повышению выпуска продукции. Рабочих, которые работают слишком быстро, называют выскочками. Это было выяснено в эксперименте на заводе Хотторна в Чикаго. Остракизм – это крайняя санкция группы, выражающаяся в отказе разговаривать, в преследованиях и так далее. Бригада ожидает, что их товарищ не будет работать ни слишком быстро, ни слишком медленно. Любое нарушение этих норм наказывается высмеиванием и даже остракизмом. Следующий большой вопрос. Конфликт школьных
клик. Ну, то есть я проводил эти социометрические исследования, и вот сейчас я постараюсь назвать результаты этих исследований. Так вот, на основании многолетних социометрических исследований в школе я сделал следующие выводы и рекомендации, которые позволяют помочь учителю при поддержании дисциплины и порядка на уроке, научить строить успешную карьеру в педколлективе. Итак, клика от французского шайка, банда. Это малая группа соратников, тесно сплоченных между собой, ради достижения неблаговидной цели любой ценой. Эта борьба идет в любой бюрократической организации, то есть системе исполнительной власти в армии, в церкви, в частной фирме, в советской номенклатуре. Нельзя запретить борьбу клик, так как она всегда идет нелегально. Ну как вы запретите чиновникам там собраться вместе, попить пиво, обсудить свои проблемы или собраться в бане, да где угодно, покурить вместе, ну и обсудить. Состав малых групп внутри школьного класса или педколлектива незаметен для новичка, но этот состав имеет огромное значение в жизни школы. Закулисные склоки и сплетни способны отравить жизнь этого новичка. Целью борьбы клик является борьба за власть и влияние. Средством для достижения этой цели в школе служит срыв урока, давление по отношению к противникам из других шаек и так далее. Ну, то есть срыв урока показывает, что власть этого неформального лидера больше власти учителя. То есть лидер сорвал урок, а учитель ничто не смог сделать. Значит, власть этого лидера больше, чем учителя. Успешный срыв урока показывает, что власть неформального лидера больше власти преподавателя. С другой стороны, клики преподавателей ведут между собой соперничество за власть и ключевые посты в учебной организации. Члены, проигравшие клики преподавателей, теряют в размере нагрузки и в размере оплаты, а затем теряют место работы. Их выжили из коллектива, потому что они проиграли в этой борьбе клик. Объединение в клике позволяет людям более успешно делать карьеру в рамках вертикальной мобильности. Поэтому одиночка не способен иметь успех в административной карьере. Эта проблема особенно актуальна для такого типа личностей, как теоретик. То есть, для меня я теоретик, поэтому никогда не умел делать успешную карьеру. Борьба за власть является главной целью бюрократических клик, а вспомогательной целью является получение удовольствия от общения и совместного отдыха. Главная преподавательская клика формируется вокруг директора. Иногда возникает соперничество между кликами за влияние на директора. Социолог может визуально выявить состав преподавательских клик не только с помощью социометрического исследования, но и косвенно по частоте встреч во время перемен и близости мест при рассаживании во время педсовета или вечеров отдыха. То есть друзья садятся вместе и общаются. Борьба преподавательских клик в школе иногда достигает большого накала. Это особенно усугубляется часто из-за отсутствия мужчин в составе педколлектива, так как женщины по своей природе являются более искусными при распускании сплетен и при разыгрывании сцен унижения противника.
Без хорошей дисциплины на уроке нельзя добиться отличных знаний у школьников. С другой стороны, безинициативность и пассивность школьников на уроке свидетельствует об отсутствии интереса к изучаемому предмету, что тоже приводит к плохим знаниям. Поэтому преподаватель должен стремиться к золотой середине и поддерживать оптимальный уровень шума во время урока. Преподаватель может косвенно получить информацию об уровне интереса к своей лекции через обратную связь со слушателями в форме диалога. Дальше, по большому количеству реплик и встречных вопросов. То есть, когда вопросы задают, значит, им интересно. При этом следует пресекать все попытки учащихся увести диалог в сторону от изучаемой темы, затеять пустую болтовню и галдеж под шумок вопросов к лектору. Такое поведение учащихся является одним из приемов срыва уроков. То есть одни ученики задают вопросы по делу, а другие просто орут под шумок. Нужно это пресекать. Хороший способ контроля над поведением учащегося – это наблюдение за тем, пишет он конспект лекции или нет. Если неопытный преподаватель видит класс в форме безликой враждебной массы, то интуиция опытного преподавателя позволяет ему видеть персоны лидеров и примерный состав групп без всяких социометрических исследований. То есть я вот, скажем, провел исследование, говорю о результатах классовому руководителю, а он это и так знает. Хотя он ничего не проводил, но просто опыт. Он так знает членов и состав всех шаек. Просто долго работает с этим классом, ну и знает. Члены одной шайки школьников стараются садиться за парты в непосредственной близости друг от друга и подальше от врагов. Поэтому самое серьезное наказание для лидера состоит в том, чтобы пересадить его подальше от его группы. Например, на первую парту или в стан врагов. Это означает обезглавить группу, после чего она некоторое время находится в состоянии растерянности. Попытка наказать их лидера этой шайки встречает дружное сопротивление его группы. Ну и это встречает одобрение враждебной группы, так как наказанный лидер – это и их злейший враг. Таким образом, преподаватель получает возможность играть на противоречиях внутри класса в процессе наведения порядка. То есть преподаватель имеет возможность расколоть класс. Если одна группа бунтует, так преподавателю легче ее подавить, а не весь класс, а только эту группу, которая бунтует. Размах протестов и сопротивления группы зависит от размеров этой шайки. То есть, чем больше в шайке людей, тем труднее преподавателю подавить. Если наказанный лидер продолжает обострять конфликт против преподавателя, то его нужно вызвать на индивидуальную беседу после уроков, где он лишен поддержки своей группы и ведет себя гораздо скромнее. Но все-таки лучший способ поддержания дисциплины – это интересная лекция. Тогда цели преподавателя и большинства шаек полностью совпадают. Редко, но бывает, что в классе существует одна большая группировка во главе с очень влиятельным лидером. И вне этой шайки несколько униженных учеников. Но я вот за много лет только в одном классе видел, что одна мощная группа и несколько униженных. Кстати, потом этого лидера посадили в тюрьму. Посадили в тюрьму.
преподавателям становится очень сложно наказать такого лидера, потому что подобная попытка превращается в войну против всего класса. В таком случае неопытные преподаватели пытаются ставить всем ученикам в классе за урок двойку, но этот прием является совершенно неэффективным. Двойку нужно ставить лидеру и исполнителя, а остальных вознаградить за хорошее поведение. Пятерки поставить. Поставить недовлетворительную отметку всем, это означает не поставить ее никому. Учащихся нужно отсортировать. Одному двойку, другому пятерку. В случае бунта следует наказывать только лидеров и наглецов, которые входят в восставшую группу. А членам других групп, которые не участвовали в бунте, сделать поблажки. Кстати, лидер бунтующей группы часто стремится спрятаться за спины послушных исполнителей и уйти от ответственности. Вот чтобы его выявить, нужно провести социометрические исследования. Оно и покажет, кто там лидер в этой бунтующей группе. Это он и сказал «фас», после чего они начали орать. Вот его и нужно наказать. После завершения конфликтов и показательных наказаний следует попробовать договориться с лидером бунтующей группы об условиях перемирия и даже пойти с ним на компромисс. В отношении с лидером нужно чередовать кнут и пряник. Без наказаний неформальный лидер воспринимает любую награду как слабость преподавателя. Неформальных лидеров следует уважать за их способность и влияние. Они часто являются ключевыми фигурами в классе. Но следует помнить, что пустые предупреждения и угрозы без показательных наказаний на подчиненных не действуют. Если преподаватель много грозит, но не решается применить реальные наказания, то школьный класс делает вывод, что у преподавателя наступил паралич воли. Лидер обычно является сангвиником. Холерик не способен стать лидером из-за своей излишней конфликтности даже с друзьями. Флегматик не может стать лидером из-за ригидности, то есть неспособности приспособиться к новым людям и к новой обстановке. Меланхолик не способен стать лидером из-за слабости и из-за излишней ранимости в конфликтах. Именно меланхолик часто оказывается третируемым и отверженным. Больше всего сил преподаватель тратит на борьбу с холериками, ибо они имеют склонность быть зачинщиком всяческих бессмысленных конфликтов и ссор из-за своей прирожденной эксцентричности. Именно их выбирает неформальный лидер на роль исполнителя срыва урока. И именно им лидер дает команду «фас». Они начинают орать, холерики, после этой команды. Следующий вопрос, последний. Хоторнский эксперимент и стили руководства. Это общее название ряда социальных экспериментов, проводившихся группой ученых под руководством Элтона Мэйо на фабрике Western Electric в США. Их задачей было выявление зависимости между физическими условиями работы и производительностью труда. То есть между, скажем, освещенностью и производительностью труда. В результате эксперимента было доказано, что социальный психологический климат оказывает гораздо большее влияние на производительность, чем многие технические аспекты.
То есть, социально-психологический климат, это самое важное. То есть это важнее, чем освещенность помещения, чем система оплаты труда, введение дополнительных перерывов, 2 выходных в неделю и так далее. Самое главное – климат в коллективе. Кроме того, в ходе Хоторнского эксперимента был выявлен так называемый Хоторнский эффект. Сам факт участия работниц в эксперименте, осознание важности происходящего привело к большому включению в производственный процесс и росту производительности труда. То есть, раз на них обратили внимание, на этих работниц, они начинают лучше работать. Даже в тех случаях, когда отсутствовали объективные улучшения. Мэй истолковал это как проявление потребности ощущать себя принадлежащим какой-то группе. То есть группа заставляла их лучше работать, этих работников. Второй линией интерпретации явилась идея о существовании внутри рабочих бригад особых неформальных отношений, которые как раз и обозначились, как только было проявлено внимание к личной судьбе работы. То есть на заводе большое влияние на производительность оказывают бригады.